Благословенной роды расы великой. Наповенчаем сварога и землю, исправим слюб, где творец и сварок, а рядом с ним жена его. И празднество сели должна творить я как для мужа и жены, и мы, дети их, и так речем, чтобы они здоровы были и счастливы, и имели детей много, и своей собой хвалились и добыли многоплодны. Во исполнение законов рода небесного и многомудрых предков наших. Чисты ли помыслы твои по созданию союза сил? Так. Чисты ли помыслы твои по союзу союза сил? Так. По ли воле или без принуждения создаете вы союз сей? Так. По доброй Не связаны ли ты словом с иной? А, Чи не связаны ли ты словом с иншим? Нет, не связан. Чи не связаны ли ты словом с иншим? Нет. нет. Крепко слово твое? Так. Крепко слово твое? Да. Но коли так, то совершится воля ваша, во славу родов наших, великая вас и велик. Вставай на колено, царь молодой. Изнимай один минут. Вставай, дари за руку и становиться мы Ну и старшим из родов расы великой Скрипачевых и Пескуновых, Сергеевых и Кутузовых Владимиров, в день 21-го и лет месяца Твора Крышини, лето 7521 от сотворения мира в звездном храме, на шестнадцатом году круго лет на 144-го лета круга лета жизни в охране первого громоверсия совершается обряд по обычаю древнему по обвенчанию Павла и Оксаны в союз единый и нерушимый до спокойного века вам отпущено. И в эту руку и в эту руку. Не крепко? Нет, крепко. Посмотрите, это союз освобождает воздух. Зрите, это союз воды и земли. вот союз Ваш. Яко невозможно восстановить в сии, так и невозможно разрушить союз Ваш. Не по Вашей воле, не по не Вашей. Испей глоток одиноко среди своей. Теперь глоток одинокой судьбы своей. Теперь соедините же сосуды вашего воедино во славу богов и предков наших. Разбейте свои чашки крепко-крепко. Традиция. Традиция. Держи. Скрепите союз ваш сурую и святую по крепким поцелуям. По исполнение закона рода небесного и согласно закону древней веры нашей, вы нарекаете супругами. Да предстоит вам пройти совместный путь по жизни вашей, дабы теми не легла на челы ваши, освещая чела ваши символами рилы солнца. Поворачивайтесь. Молодые забирайте ручник.